Жития святых святителя Димитрия Ростовска го. Месец юли. 8 на 10 день. Сия чтение в библиотеки LibriVox. Сия чтение LibriVox – достояние всеобщее. А ще хощете боле и или же помощти, посетите LibriVox.org. В той же день житие преподобна го отца нашего Йоанна Многострадальна го. Многими скорби подобает нам в в Царствие Божие, учителю Язейков Рекшо. Согласуя се му и возлюблени ученики Исусов Йоанн девственик рече, «Аз Йоанн, и же брат ваш и общник в печали». Тожде согласие свойствено ести возлюбленому ученику Пресвятия Богородица в обители Печерской, русийскому нашему девственнику Йоанну, и же нарицает многострадальний. Многи бы воистину скорби пострада девства ради обручен небесному жениху, ако же сам многострадально е свое все уже близ смерти са и изповеда нужди ради си цивия. Прихождаше многожда и к само преподобному, затворившо себе на едином тесном месте в пещере преподобна го Антония, и тамо все житие свое иждившо, некто от брати борим на ветом дяволим к въжделение оплоцкомо, И моляше света го да помоли цяко Господу о ослабе страсте Его. Преподобни же Йоанн глаголаши е му. Брате, мужай се и да крепи се твое. Потърпи Господа и съхрани потие го, и той не остави те в руках враг наших. Ниже предаст в ловитво зубом их. Отвеща е му страстни. Веру им им не отче. Ако аз ще не подасим не ослабай, то не почию, от места на место приходя. Преподобній же Йоанн рече к ньому, «Почто хочеш предати себе на насніть врагу, і се мужу стоящу близь пропасти, к ньому же враг прищед в незапу свержити го долу, і байваєт паденіята, такова го лютує, яку не муштіє му, к тому востати. А ще же прибудеш зде в святом монастире, подобен будеш і мужу стоящу далечу от пропасти, его же враг, а ще і трудить се в лікії, ні зрідно не возможет». Итак, тако, Господь терпением Твоим изведете Ти отрова страстей и от и нечистотей. Но послушай мене, брате, Да исповем Ти случившие се мне от юности Мое я, я. И тогда начай исповедать Все житие свое подробно Сице Глаголя. Екда придох, рече в монастырь сей святой Печерский, и начах труждать се чину святаго ангельского иноческого образа, много пострадах томим на блуд, и не вем, что не претерпех му его ради спасения. Два дни, овог даже три пребывах ни еды, много ж же всю седмицу ничтоже в кушах, и жажда и много ю себе. По вся же нощи бодрствувах, и пребых в таковом злострадании до триех лет, но ни тако покоя обретох. И дохубо в пещеру, и деже преподобни отец наш Антоній положен есть, и пребех ден и нощ у гроба и го моляся, и се слышах глас преподобно го кумне. Йоанне, Йоанне, подобайте ти сде затворите се в пещере, да не видением и молчанием брани упразниця, и Господь поможет ти, ти молитвами преподобних своих. Тем же рече, аз от того часа зде затворих се в тесном и скорбном месте сем, и деже пребываю уже тридесятое се лето. Едва прежде мала време покою покой обретох. Сяжи лета буряхся с острастными помыслей телесными, и жестоко прибывах, первее точию пустом, и бдением тело телу мой немало лет, та же не неведи, что и не муги терпети брани плутския, умыслих наг житии, брони тяжки на тело свое возложитии, и так от толе даже до ныне хладуми, железним угрызением измужден бываю. Обаче, дась я вся недовольна, бы иша, и новещ сотворих. и яму глубокою, якодо рамінь моїх. Приспевшим же днем свята го велика го пуста, внідох в яму, і всего себе осейпах перстію, як оточу і меті мене свободні руці і главу, і тако огнетаєма і землею прибаїх вес пост, не могій двигнути єдиним суставом. Но не тако стремленія плоті і рожження телесе приста. Ксим же враг діявол страхуванням не творяше, отями оттуда отгнати. Его же ошто тих коварство сіцевої. Нози му и в яме с одна яко и жилам в тех скорчитися, ся, и костем трещати. Пламен же досезаше уже до да отроби му яя. Иуда и Аз же не редих о люто и болезни той, но порадувах душею, яко там нечиста соблюдена ест от скверни. И изволих паче сгорети в огни том Господа ради, нежели и зайти из яма без сум поругаема й, се в то же време видях страшно го и го зело змия, пламенем дъйшуща и искрем и пожигающа и пожрети хотяща. Еже во многие дни творяше хотя прогнати мя. Приспевше же светоносно и нощи воскресение Христова, нападе на мя в и той змий, и главу му и руце в уста своя вложи, и опалише се мне власи на главе и на браде, ако же ней не видиши мя. Аз же уже в гортани го се и возопих из и сердца му го. Господи Боже, спасе мой, с кои оставил ми е си. Ущедри ме, владейко, ако те си един чоловеколюбец. Спаси ме грешна го, един и безгрешни. Избави ме от скверни и беззакония му и го, да не увязно в лукава го вовеки. Избави ме от поглощения врага си го, себо яко лев ръйка, хотя ме ти. Воздвигни силу Твою и приеди да ме спасеши. Блесни от Твою и прожени Его, го, да изчезнет от лица твой го. Ек даже скончах молитво, А е свет божественний, як і молнія блесну, и лютий той змии исчезе, Його же даже дуны благодати Божией не видех. Слыши же тогда и глас Господин Кумне. мне. Йоанне, все Тебе помощь бысть. Прочи, Внимай себе, да не горе, что постраждаш и в будущем веце. Аз же рече поклонив рех, Господи, почтоми оставились излемучим обытии, удвищам не глаголи. Посили терпение твой гона веде сина тя да гнем, у гнем, се яко же злато. высше бо силы не попущает Бог искушение человеку, да никакой знемог поруган будет змеем лукавым. Но аки премудр Господин крепким рабом и силним, велика великая и тяжкое дела вручает, не же и слабым худая и легкая, так разумей и убрани похоти телесния, е и я же ради ты молиши се само себе. Обаче мертвецу помоли се суще му тебе, да облегчите те от страсти блудния. Сейбо боле Йосифа отвори и может помогати страждущим зело страсти усицевою. Аз же, рече, не сведи имене такова го мертвеца на чах звати. Господи, помилуй ме молитвами ми преподобна го сего. Последи же уведах, яко той Моисей бяше угрин родом. И приеде на мя светни изреченни, в нем же и най-не съм, не треба я свещи в нощи и водни. Но и вси достойни и приходящи ко мне, насещают такова го света и яви отешение мое, еже ми в и воскресение освети, надежда и ради будуща го света. Сици изповедания многострадален го жития своего преподобни отец наш Йоанн скончав, обращ се к страстному му, наведе. Мои обобрате, сами ум пригвоздихом к плотолюбию, тем же и страсти попущает на нас Бог праведним своим судом. За нея николи же сотворих ум плода и достойни покаяния. Но, брате, аз ти си е глаголю, помолим се сему преподобному Моисею, и той поможет тебе. Тогда помоли се купно со страстним, и вземи един кост от мощта и преподобного Моисея, да дее му глаголя. Приложи си к телеси твоему. Он же то сотворив, ощо ти абие, яко угасе разжение, Представ за игранье и умертвеши вся страсти в плоти Его, и оттолен и боисти му пакости. Тогда купно святый же и страстный, хвалу воздаше Богу, якотех, и же прославише Его в житии Своим чистотою, прославляете по смерти чудеса и чистоту. Та же многострадальный Затворник, преподобный Отец наш Йоанн, в малом времени по исповедению е многого страдания Своего, mesece julija, v 8.10. predede duh svoj vruce, Gospodi, je mu že s po strada, da stemži v ucaricijo. Močteže je Gosvetej, točašče izcelenje neoskudno, aki stolp, kreposti od lic, vražje, stojati do njeni nepokolebimo tamo, in da že sam sebe do ramenu kopa prvi, egi da podvizasja, poslediže, egi da vrem je predstavljenje svojega oveda. Molitva mi je obom mnogostradalnega segozvornika, преподобного отца нашего Йоанна, его же честно тело, яко победивше го страст телесно и многим страданием, сотвори в столб Дому Божия. Буди нам наставлена быть, аки свето ми осенением столпа сушта го прямо Моисея, на обетованною оною небесною землю, текущую млеком и медом, я же достойна сует при персих суштим и младенцем не иным, но яко же на персни Христову, си цей си му девственни Йоанну, си Благодатью и славою в Троице славе могу Бога и же слава ныне и присной во веки веков. Амин. Конец жития преподобного Отца нашего Иоанна Многострадального.